Всем привет, ребят! Дела у меня отлично, все круто, спасибо, что спрашиваете. Давно не записывал никаких видео для вас на этом канале, уже, наверное, около 3 лет. Последний раз я давал интервью на канале Яны Химченко по поводу того, что я собираюсь сделать свою команду, организацию, и много людей мне пишет, и на Мыло, и в Инстаграм, и в Твиттер, и ВКонтакт, везде узнают, как дела, что происходит, Данька, как там расклады. Могу сказать, что все в процессе, и команда, и организация, все на ходу. Очень много людей помогает, очень много людей задействованы. Есть уже определенная команда, которая все это разруливает, но, как оказалось, это не так все просто, как я себе это воображал или представлял, или думал об этом. Это все очень долго, куча переговоров разных и так далее, и так далее, и так далее. То есть процесс это длительный, и мы постепенно идем в правильном направлении, но довольно медленно. Я столкнулся с очень многими трудностями, параллельно делая команду и делая организацию, мне приходилось контролировать очень много вещей, следить за очень многими вещами. Это для меня очень интересный опыт, мне было безумно интересно это все делать, но было очень сложно. И вот последний месяц особенно он был безумно тяжелым, потому что параллельно очень много всего нужно было делать. И начиная от того, что мы собирали команду с нуля, приходится на буткемпе и вообще быть, да, условно, и капитаном, и менеджером, и, грубо говоря, коучем, и драфтером, и так далее, и так далее, и так далее. То есть очень много всяких вещей в одном, и с этим очень сложно справляться. Вот, я сейчас понимаю, что мне, в принципе, не хватает каких-то рук, помощи. На этих open-квалах мы играли с стаком под названием MR. Почему такое название, пока не важно. Вот. Почему стак, а не организация? Потому что множество всяких юридических вопросов, ну и, как я говорил, очень много сложностей, это все длительный процесс. Изначально я пытался собрать команду по определенной методике. Я понимал, что нужен костяк, вот, от которого отталкиваться. Я знал, что ждать от Леброна, я знал, что он очень сильно бафнулся со времен Нави, и на то время он мне тоже очень нравился как личность и как игрок, то есть он очень трудолюбивый, он трудоголик, и я был уверен в том, что он сможет меня поддержать во многих вопросах. Также я поиграл с Аликом вместе с Леброном в Ахен-Сити с Тандином, с Витюном. Мне очень понравилось, как он играет, как он себя ведет в игре. Он мне показался очень адекватным парнем и произвел на меня очень приятное впечатление. То есть, соответственно, поговорив и с Леброном, и с Витюном, ребята тоже загорелись идеей играть со мной. Так вот образовался наш костяк. Отсюда, отталкиваясь, мы уже начали выбирать игроков дальше. Наш выбор пал на Кингера Рената. Опять же, я с ним в команде не играл, но про него множество безумно позитивных, положительных отзывов. Также я знаю, что Ренат очень хотел играть на четверке, вот, и как раз нам не хватало той самой четверки. И мы считали, что правильнее выбрать изначально четверку, чтобы подобрать тройку после, так как четверка и тройка в основном больше всего взаимодействуют вместе, и нужно было, чтобы у них была уже изначально хоть какая-то синергия, и ребята хотели друг с другом играть или найти общий язык. Соответственно, Кингер сам посоветовал Нонграду. Таким образом, я написал Лехе, Леха был не против. Так вот мы собрали наш состав. Сейчас я нахожусь на буткемпе. Буткемп подходит к концу. Мы находимся в доме Team Spirit. Отдельное большое спасибо Team Spirit за то, что нас приютили. Здесь очень круто. Здесь, в принципе, есть абсолютно все, что нужно для продуктивной работы. Поэтому, если кто-то ищет буткемп, всем советую. Team Spirit прошли на минор. Молодцы, красавчики ребята, мы вместе в одном доме, поэтому пересекались с ребятами. Также хочу сказать, что Нави молодцы, красавчики, что прошли на мажор, респект, пятюню отбиваю. Вот. Ну, а у нас, скажем так, буткемп выдался не супер продуктивным в плане результатов, но в плане работы мы проделали очень много работы, то есть мы абсолютно новый стак 5 людей, я играл только с Леброшей до этого, и то месяца полтора. Скажем так, строили все с нуля, было непросто. Но я считаю, что буткемп, в принципе, выдался продуктивным, много работы проделано, и я надеюсь, что в дальнейшем мы сможем это показать, проявить себя. В интервью Яне Химченко, который вышел в сентябре, я говорил, что, в принципе, я готов пересесть на любую роль, и так оно все и было.
Я рассматривал множество разных игроков, то есть вел переговоры с очень многими людьми и искал варианты для себя, как собрать состав, в моем понимании, который способен слушать меня, который будет иметь какую-то хорошую внутреннюю кухню, чтобы с этими ребятами можно было работать и двигаться дальше. И, соответственно, я разглядывал разных мидеров, я думал и пересесть на оффлейн, и на пятерку, в общем, и на четверку. Рассматривал разные варианты и пришел к выводу, что в данный момент нужно поступить именно так, и это самый правильный выход для меня. Так что в будущем, если вдруг будет нужно, я обязательно без проблем смогу пересесть на любую роль, которая нужна будет команде. Собрались мы на буткемп первый раз, до этого мы не играли в онлайне. Это была изначально моя идея, чтобы собраться и начать работать именно с буткемпа. Мы работали, готовились, и сразу после мажора были open-квалы. Патч вышел довольно-таки глобальный. Я, конечно, не жалуюсь ни на патч, ни на Best of 1. Да, мы проиграли в open квалификациях. Вот, мы обыграли Fight to Moon, а потом проиграли команде Modus Unity. Результат отрицательный. Не того, чего мы все ожидали. То есть мы хотели, конечно же, пройти в закрытые квалы. Но мы не расстроились. Будем работать дальше. Мы все понимаем, что это только начало пути. Вот, поэтому будем продолжать усердно работать. Почему конкретно мы проиграли игру? Потому что вышел новый патч, и все начали как бы максимально быстро пытаться адаптироваться под новые драфты. И конкретно против Modus Unity я надрафтил героев намного хуже, и нам было безумно тяжело выиграть. То есть мы пропустили Ликантропа. После этого мы посчитали, что мы сможем обыграть Омника, мы отдали Омника и взяли Алхимика. И мы играли против очень сильного напора, быстрого пуша, героями, которые намного более жадные и которые должны отсидеться. А это, наверное, не самая лучшая стратегия в Best of 1, тем более. В Best of 1 ты всегда хочешь иметь сильные линии, прессинговать врага, играть от позиции силы, а не от позиции защиты. Вот, и это была моя ошибка, поэтому, в принципе, я могу сказать, что целиком и полностью поражение на мне. Мне часто пишут, зачем я беру Лину, зачем я на ней играю. Этот герой очень хорош в плане выполнения определенных макрозадач в игре. Он может выполнять те же задачи и на других ролях, как четверка и пятерка. Его не обязательно брать мид, но мид — это тот герой, который линию он постоит всегда хорошо. Тем самым его тяжело закрыть и взять какого-то героя, который уничтожит его на линии, потому что обычно таким образом используют ласпики в игре. Вот. Единственное, конечно, брать этого героя на 17-й пик. В прошлом патче, возможно, еще где-то можно было его так использовать, но в новом патче точно не стоит. Его очень легко закрыть на 17-й драфт. Соответственно, это была большой ошибкой. Могу сказать, что я очень надеюсь, что проделанная здесь работа, она обязательно нам аукнется в будущем, и мы сможем использовать все наши знания в дальнейших турнирах, играх, и будем продолжать усердно работать. И в следующих open-квалах, которые мы будем играть уже где-то в феврале, мы используем этот опыт поражения на этих open-квалах и дадим противнику взбучку. Ребята, у меня скоро самолет, мне пора закругляться. Спасибо, что слушали. Обязательно, если вас интересуют любые вопросы, пишите, спрашивайте в комментариях. Мы обязательно постараемся все прочитать. И я постараюсь ответить на какие-то письменно, а на часть каких-то более серьезных вопросов запишу видео. Вот, и поотвечаю вам на все, что вас интересует. Так что давайте там атакуйте в полную. А еще, ребята, мне в конце месяца 30-очка. И чувствую я себя на все 17 лет. Так что буду еще жестко вас рубить. Готовьтесь и ждите. 2 от Дани.